рождают люди и поют. Все это называется блокада. И детский плач в разломанном гнезде. Детей не надо в городе, не надо. Ведь Родина согреет их везде. Детей не надо в городе военном. Солдат не должен сберегать паёк. Нести домой. Не смеет неизменно его преследовать передачи голосов. И в свисте пуль, и в завывании бомбы нельзя нам слышать детских ножек бег. Бомбоубежищ катакомбы не детям бы запоминать навек. Они вернутся в дом, их страх не нужен. Мы защитим, мы сбережем их дом. Мать будет матерью, и муж вернется мужем. И дети будут здесь, но не сейчас, потом. Осада длится, тяжкая осада, невиданная ни в одной войне. Медаль за оборону Ленинграда сегодня Родина вручает мне. Не ради славы, почести и награды я здесь жила и все могла снести. Медаль за оборону Ленинграда, как память моего пути. Ревнивая, безжалостная память. И если вдруг согнет меня печаль, я до тебя тогда коснусь руками. Моя медаль, солдатская медаль. Я вспомню все и выпрямлюсь как надо, чтоб стать еще упрямее и сильней. Взывай же чаще к памяти моей медаль за оборону Ленинграда. Война еще идет, еще осада. И как оружие новое в войне, сегодня Родина вручила мне медаль за оборону Ленинграда. За залпом залп гремит салют, ракеты в воздухе горячим цветами пестрыми цветут. А ленинградцы тихо плачут. Не успокаивать пока, не утешать людей не надо. Их радость слишком велика. Гремит салют над Ленинградом. Их радость велика, но боль заговорила и прорвалась. На праздничный салют с тобой пол Ленинграда не поднялось. Рыдают люди и поют, и лиц заплаканных не прячут. Сегодня в городе салют. Сегодня ленинградцы плачут.